У нас не такой большой срок, чтобы подготовиться функционально, и нужно за эти две недели первого сбора успеть максимально подготовить игроков, максимально оптимально как бы привести их в определенные кондиции. Это достаточно тяжело сделать, учитывая то, что они вышли из отпуска. Нужно их постепенно к этому подвести, чтобы не было никакого повышенного травматизма, чтобы никто не выпал потому что у нас каждый футболист на вес золота. И очень тяжело так составить тренировочный процесс, чтобы они успевали и получить оптимальную нагрузку, и успевали еще и восстанавливаться. Также у нас запланированы еще три игры на этом сборе. Сейчас мы стараемся, конечно, больше уделять внимание работе с мячом, но... В максимально сжатые как бы, временные рамки сделать наиболее эффективную беговую работу еще без мяча. Ну, как вы видели, когда мы приехали на сбор, на второй день провели тест, йо, -йо который называется, да, мы определили, насколько какой футболист готов, какие у него пульсовые зоны, когда он выходит в анаэробную зону когда он на определенной интенсивности бега, на какой. И исходя из этого уже разбиваем в дальнейшем на несколько групп, чтобы они получили адекватную нагрузку, то есть одинаковую нагрузку э, персональный каждый. Потому что каждый футболист имеет какие-то определенные свои, э, свой уровень подготовки, свой уровень аэробной мощности свой уровень выносливости. То есть если давать бег, к примеру, определенной интенсивности одинаковый для всех, то каждый футболист получит разную нагрузку. Поэтому мы их разбиваем на группы, чтобы темп для одной группы один дать, для второй группы другой адекватно, чтобы обе эти группы получили одинаковую нагрузку сравнительно между собой. Ну, здесь как бы больше даже внимания уделяется не сколько там объем пробегает футболист. Это тоже важно, но больше, более важно как бы смотреть на показатели, с какой интенсивностью он пробегает, какой, какую дистанцию. Футбол это же не монотонный бег, как в легкой атлетике некоторые дистанции. А здесь постоянная смена ритма. То есть надо ускоряться, надо восстанавливаться, успевать, опять ускоряться. И поэтому здесь более важно даже смотреть, сколько футболист каждый пробегает с высокой интенсивностью. Ну, это еще зависит, конечно, от амплуа, где играет игрок, если в центре поля в основном, или у крайних полузащитников у них обычно больше объем работы они выполняют, они более выносливы. А центральные защитники и нападающие, у них как бы общий объем меньше работы, но интенсивность бывает тоже достаточно высокое количество ускорений. То есть здесь больше даже более имеет значение не само количество там, километров, сколько пробежал, а с какой интенсивностью он пробежал это количество километров. Ну, вчера у нас был день с направленностью на развитие скорости различных компонентов скорости, то есть стартовая скорость, линейная, дистанционная скорость, изменение направления, смены направления, торможение, ускорение, различных всех компонентов скорости, которые задействуются у игроков, у футболистов. Но ну, вы видели это работа она проводится с максимальной интенсивностью. Стараемся делать тоже какие-то упражнения, чтобы был соревновательный эффект. И чтобы они выкладывались по полной, делаем достаточно большие паузы, чтобы успевали восстанавливаться между этими повторениями, чтобы каждое следующее повторение было с максимальной интенсивностью. Потому что когда падает интенсивность, уже когда они начинают уставать, они не выходят на свою Максимальную скорость, то есть это уже Браво! менее эффективно для развития таких качеств. В этом году мы приехали, увидели новый зал. Он нас э, очень удивил, потому что предыдущие годы здесь зал был, мягко говоря, не очень. Нам как бы нас устраивал. Я думаю, многие клубы также. А сейчас построили шикарный такой зал с новейшим оборудованием, всего достаточно, всего хватает, пространства, места, тренажеров, свободных весов, все оборудование фирменное, профессиональное. Также в этом зале помещается сразу несколько команд для одновременной работы. Мы провели уже две работы силовой направленности, задействовали все группы мышц развития, в основном шло на упор на силовую работу, специфическую для футболистов, было много унилатеральных упражнений, то есть те упражнения, которые наиболее всего необходимы для... Игры в футбол и именно специфика этого вида спорта требует развития именно этих мышц ягодичных, задней поверхности бедра, передней поверхности бедра, которые нужны для передач, для ударов, для передвижений, для ускорений, для смены направления, для прыжков. То есть стараемся развивать в специфической в узкой направленности для этого вида спорта. Ну, я думаю, у них вообще без мяча не очень любимая работа, но я считаю, что они понимают, они уже достаточно профессионалы, чтобы понимать, что это необходимо. Они смотрят, как работают другие клубы профессиональные, топ-уровня, и они знают, что без этой работы нельзя добиться тех результатов, которые сейчас требуются, и выйти на такой высокий уровень играть в футбол, конкурировать с другими командами. То есть нужно развиваться во всех направлениях. Это очень важная работа, потому что сила она позволяет, во-первых, снизить риск получить травму, во-вторых, позволяет увеличить мощность, увеличить скорость. Я думаю, что игроки это понимают, им тяжело, но они справляются как-то. И мы стараемся немного разнообразить работу, сделать иногда больше какой-то соревновательной части, чтобы меньше это психологически действовало.